Добрый ранок, друзья! Слава Иисусу Христу! Радимо перед Господом, торжествуемо и кажемо, Господь добр до нас и Господь царюе. Еще один новый день и новые возможности когда мы можем в поклонении прославить Господа, когда мы можем вместе с братьями, вот с правой стороны Женя, хороший брат, служитель Божий, видите, гитару уже приготовлена для того, чтобы прославить Господа, с левой стороны от меня, с правой стороны от вас, Ярослав, святой Божий человек, буквально неделю назад он был рукоположен на дяконское служение, вместе с женой ждут вот на днях, через месяцы, плюс-минус, у них Третий ребенок родится, дочка моя, сын, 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 третий. То есть две дочери у вас, так. а третий сын. И он уже в новом статусе, уже дьякон церкви, папа, многодетный папа считайте. И мы вместе, вместе хотим прославить Господа, вместе хотим молиться за Украину, вместе хотим вдохновить вас, себя мы хотим вдохновить. И самое главное, мы хотим сегодня прославить нашего Бога, потому что Бог достоин славы и хвалы. Все доброе приходит от Господа. Он есть источник всякой доброты, всякого блага. Господь настолько любит нас, любит Украину и вдохновляет тебя, вдохновляет меня, вдохновляет нас, чтобы мы вместе брали семя от Него и сеяли. Брали от Господа и сели. Брали от Господа и сели. Потому что у нас не может быть доброты, у нас не может быть любви, у нас не может быть святости, у нас не может быть чистоты. От Господа доброта, святость, чистота, любовь. Когда мы берем от Господа доброту, мы отдаем людям. Чистоту от Господа мы отдаем людям. Любовь от Господа мы способны отдавать людям. Но если у нас нарушено отношение с Господом, ну, в принципе, что, Жень, что можно дать? Ты расскажешь, что без Господа. Человек деградирует без Господа. Дело, человек деградирует на уровне, возможно, наркотики, алкоголя, другие грехи, Ярослав может скажет, что да, без Бога может деградировать, ты можешь думать, что ты святой, там, ты, ну ты, ты же грехи, ты же не наркоман, ты, ты не алкоголик, там, но, но нету добра. Есть высокомерие, есть гордость, есть жестокость. Но от Господа, когда мы берем, мы можем сеять. Я хотел прочитать послание апостола Павла Галатам, 6 глава, 7, 8, 9 и 10, 10 стих. Не обманывайтесь, Бог поругаем не Бывает, что посеет человек, то и пожнет. Сеющий в плоть свою, от плоти пожнет лени, а сеющий в дух, от духа пожнет жизнь вечную. Делая добро, да не унываем, ибо свое время пожнем, если не ослабеем. Итак, доколе есть время, будем делать добро всем, а наипаче своим пожнем вере. Я хотел вместе, чтобы мы помолились Господу. Отец, я так рад, что ты нам подарил еще один славный день. И в этот ранковый час вместе с Женей, вместе с Ярославом мы можем прославлять тебя, мы можем восхвалять тебя вместе с братьями и сестрами, которые подключились к этому эфиру или позже будут подключаться. Пусть доброта и благодать от Тебя изливается на каждую жизнь, Господь. Мы понимаем, что мы не можем сеять добро без Тебя. Только с Тобой мы можем сеять добро. И когда мы сеем добро, возможно, мы устаем на пути, но мы все цело полагаемся на Тебя. Нас вдохновляет, что в свое время пожнем если не ослабеем. Поэтому сила наша в тебе, крепость наша в тебе, э, э, радость наша в тебе, надежда наша в тебе. Поэтому принимая от Тебя, Господь, мы принимаем свежесть, благословение и распространяем вокруг себя. И наша молитва ⁇ помоги нам, чтобы в свое время мы могли пожать. Услышь! и благослови. Мы молимся за всю нашу землю, за Украину, чтобы закончилась эта война, чтобы мы вместе могли радоваться и прославлять тебя, потому что ты достоин славы, Отец Сын и Дух Святой. Аминь. Пожалуйста, Женя, если готов петь, види нас, прославление, види нас, поклони. Мне даже кажется, что и мотив ты как-то по-другому. Но даже и мотив по-другому, но самое главное суть, что мы дети всемогущего Бога. Да. То есть получается, да, Женя, что был момент в твоей жизни, что ты не принадлежал Иисусу Христу. Да. А сколько лет ты уже принадлежишь Иисусу Христу? С декабря 2015 -го года я принадлежу Иисусу Христу. Декабря стараюсь, 15 -го года. Это, ну сколько лет считаем? Давай, сколько без пятнадцатого года. Это что получается? Уже 9 лет. Да, Скоро да. юбилей, да? Будем святковаты разом, давай, перемогу, что? Ну я снял 9 лет, а он со мной всю жизнь. Вау. Если бы не Бог, то... То есть почекай. То есть он, получается, как любящий отец, как блудного сына, он ждал всю жизнь тебя. А да. 9 лет назад, как ты уже в обятиях любишь его отца? Да. А что было у тебя? Ну расскажи так, что ты так ну, долго шел к, к нему, к любишь мацу отцу? Всей жизни, как бы, чтобы рассказать, не хватит времени. Но вкратце расскажу, что с 14 лет я попробовал уже, ну, я докатился до 14 лет до того, что уже там попробовал первый раз наркотики и в 21 год я уже был в зависимости от тяжелых наркотиков, от алкоголя. А ну, Женя, подожди, что-то. Хорошо, вот расскажи, вот ты говоришь, 14 год ты пробовал. То есть 14 до 14, -й, 14 лет. В 14 да. лет да. ты начал порошки, какие-то травки еще Нет, я попробовал На... первый раз канап. Да. А, а вот ты говоришь тяжелый наркотик, потому что вот кто-то у нас будет смотреть и не даже что, а что по, по, по понятие, вот, тяжелые наркотики. 21 год и начал тяжелые наркотики. Ну, первый, первый был тяжелый наркотик, это уже был маг, ну это опиумные. И... После него уже был героин, я был э, в Москве, работал на то время. И там уже э, я связался с людьми, которыми которые это употребляли хотя они меня отговаривали чтобы я их, этого не пробовал ну э, в итоге я очутился вот э, с 21 года это был получается сколько 2004 где-то 2005 год и вот э, до 15 -го года моя жизнь сошла на нет и у меня не было желания просто дальше жить потому что мне пришла такая мысль в голову, что то есть, ну ладно, страдаю я, но при этом страдает моя мать, страдают близкие мне люди, страдают те люди, которые хотят мне помочь, но я воровал у них, обманывал их, и я не хотел просто дальше жить, но Бог послал ангела своего, и как бы, я не могу это объяснить, это было в духовном плане, что есть у меня было желание, я уже как бы в духовном жизни своей, то есть в мыслях, в разуме своем я пошел уже, я придумал до какого человека я пойду, возьму веревку и закончу свою жизнь. Так когда закончу да. И только а... когда я хотел встать и уже идти делать это, то пришел человек, у которого я жил, и он меня убеждал в том, что пойди вот устройся на работу, тебя возьмут, ну, возьмут тебя по-любому. То есть получается, что когда ты говоришь об ангел что ангел Божий, ангел Божий, который пройдется через человека, да, да. через знакомого ну, твоего, да, которого он, он уже следовал за Христом. Он, он тоже прошло у него было связано с наркотиками. Да? Ну если как бы этот человек был неверующий даже. Я уже потом а -а -а, вот продолжаю. То есть да. То есть, именно Бог Он меня его. в том, у меня изменились а -а -а. мысли. И у меня, mm -hmm. я думаю, ну, вот мне пришло понимание в тот момент, что слушай, я всегда успею повеситься, пойду попробую последний раз. Mm -hmm. И я пошел, и через время я попал на реабилитацию. Mm -hmm. И вот 5 декабря 2015 -го года я попал на реабилитацию. Mm -hmm. И мне человек, который был тоже в такой же зависимости, но он уже был свободным, он уже познал Иисуса Христа, Он ну, немножко, знаете, я отойду в сторону, я просто я понял в том, что когда я попал на реабилитацию, понял в том, что я верил в Бога. Я даже когда я шел воровать, я молился, я говорил, Господи, помоги, чтобы не поймали. Но Бога я не знал, именно как личность Бога я не знал. И когда он мне объяснил это все, он говорит, твоя жизнь поломалась из-за того, что не то, что ты там жил плохо, обманывал, не воровал, говорит, ты просто не прочитал инструкцию для своей жизни. Он дал мне Библию и сказал, вот инструкция для твоей новой жизни. И я открыл, и самое первое, что я прочитал в Библии, это была книга притчи, первая глава, а. седьмым стихом там было написано, что начало мудрости, страх Господень. Но так как я верил в Бога, который Бог любит, который, ну, Бог, который добрый, который заботится о нас, я думаю, зачем его бояться? И вот у меня, как бы, по... я верю, вот, ну, Господь зажег, у меня появился вопрос к Богу, зачем его бояться. Я начал искать, начал читать, Славяне. начал молиться. Это был духовный центр помощи. И сегодня я свободный человек. Славяне. Аллилуйя. Я Аллилуйя. люблю Славяне. Бога. Теперь я его сын. Это бы родилось. Как бы мне было тяжело, но нас трудности только укрепляют. Аллилуйя. А Слава, слава Богу. Слава Господу. Богу. но вот, друзья, слушаю Жень, я его знаю уже давно и слушал таких ребят, которые когда-то были в зависимости. Меня не впечатляет их не прошлое, потому что прошлое ⁇ это ужасное. Он так поверхностно сказал, а вот просто задумал, где-то в барабай, где-то то, где-то для того, чтобы принять дозу какую-то. И люди вот просто полностью в рабстве греха, и как бы слышали, что у него было желание закончить жизнь самоубийством. Но благодаря Иисусу Христу вся жизнь его изменилась. И поэтому я не подчеркиваю на прошлую жизнь, а на настоящую. Если, допустим, не знать, что у Жени была жизнь ужасная, смотреть на настоящую, буквально несколько месяцев назад его мама лежала в больнице. Я смотрел, как он заботится о своей маме. Поэтому я понимаю, что это только измененный человек, который находится в любящих руках всемогущего Бога, он так может заботиться о маме. И поэтому, Женя, дай я тебе пожму руку. Я благодарю Бога, что ты в Боге находишься, ты в народе Божьем. И то, что я знаю тебя, и пусть Бог благословит тебя, и вот это твое свидетельство повлияло на много людей, которые смотрят нас и будут смотреть. Друзья, Господь добр до нас, и Господь дает Аминь. перемогу. Аминь. Перемога от Господа для нашей жизни. Ярослав, как ты обещал, ты будешь намагаться украинской мовой. Я обещал, что раз в неделю я буду э, разговаривать только украинской мовой и буду э, вести эту рамковую молитву. Но раз в неделю. Я на, на том неделе уже вел. Но, будь ласка, переходи на украинскую мову и вот, э, э, будь ласка, о своей жизни, как ты вот встретился с Господом, как как Господь открылся тебе, от и как вот твоя жизнь изменилась. счастлив, бо Женя у него была ужасная в прошлое, я даже до конца не знаю, твое прошлое ужасное, у вот, но вот ради еще с Господа, ты такой же ради что ты с Господом, будь ласка, ты, ты, уже дьякон, уже сам у тебя, не то, что ты кандидат дьяконака, а уже настоящий целый дьякон, Боже благослови. Добрий ранок. Добрий ранок. Знаєте, в першу чергу, якби я дитина божа, я ну дякон, це так мене така, така така, <реш> <реш> пастор каже, що запропонував, якби ну я спогодився, знаєте, але ми першу чергу ми діти Божі, слава і знаєте, і слава Богу. Бог міняє людські серця. Якби в мене такого слава Богу не було, як у Жені такого печального, якби дуже страшного. Але в нас не було порядку. Ми були на розстоянні з Богом, якби одружилися з дружиною, жили з батьками, і знаєте, і не було в нас порядку, тому що Бог не був в нас на першому місці, Бог не не, не не царював у нашому домі. Ми знали, що Бог є, Бога не цуралися, але з Богом були на розстоянні. Знаєте, і Бог роб, роб зробив свої корективи якби для нас. Ми думали, що для нас це велике горе, для нас це велика біда. У нас захворіла дитина, народилася в нас дочка Єва. І вона сильно захворіла. Це перша чи друге? Перша. У неї виявили тяжке захворювання рак крові. І знаєте, коли таке чуєш такий діагноз, то ну, земля під ногами провалюється, не знаєш, що робити, до кого звертатися. Знаєте, почали лікування. Почали лікування, і слава Богу, і Бог почав вести свої, своєю дорогою. знаєте. Ми почали в цих випробуваннях до Бога приближатися. Mm. Приближатися і то, що коли розумієш, що якщо Бог не спасе, то ну, ніхто не допоможе. Так. Лікарі роблять свою роботу, але Бог порядка і устройства. Так, Бог іселяє, Бог, Бог дає, дає підкріплення. І, на, і завдяки цьому, знаєте, ці. Ці проблеми, як ми думали, це була проблема, але таким шляхом Бог нас приводив до себе, знаєте, і ми до Бога приблизилися і я і моя дружина. Мама нам постійно нагадувала і пропонувала, що давайте до Бога приближайтеся. Але ми ж якби жили своїм життям, свої цінності, такі знаєте, мирські цінності. знаєте. Але коли ти шукаєш Бога, він до. Він до нього приближається і він очищає серце, очищає від всякого шлака, від всякого непотріба, від гордині, від так, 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 всяких залежностей, від всякої, всякої нечистоти, тому що кров Ісуса Христа це кров, яка очищає, яка, яка дає свободу людині, яка дає прозріння, яка дає бачення. І то, як важливо кожній людині до Бога навернутися і прийняти Ісуса Христа в своє серце, то ви знаєте, і у 22-му році я прийняв водне хрещення в серпні місяці, і Бог почав ще більше очищати, Бог почав ще більше приближати, виводить з темряви з такої, знаєте, коли людина знаходиться. Вона думає, що вона правильно йде, але коли людина без Бога, то вона йде не туди, куди треба. А коли Бог бере за руку, він веде своїм шляхом і направляє по своїй дорозі. Дякуємо Богу. Дякуємо Богу. Знаєте, і слава Богу, ми служимо. Ну я і жіночка моя, служимо в церкві Спасіння Краснокутськ. І слава Богу, за нашого пастора Романа Борисовича, світличного, за нашу церкву, що нас церква прийняла, і ми там служимо і допомагаємо людям. Знаєте. Робимо те, що ми можемо так, робити. Р, робимо те, що може наша рука робити. Це головне кожній людині, яка при а, церкві, так. робить те, що може його рука робити. Хто може більше, хто може менше, але важливо робити на славу Божу. Дуже, дуже. Тому хай Бог всіх рясно благословить, і щоб ми завжди робили Боже діло, щоб ми трудилися, щоб ми славили Бога, знаєте. і... Для Бога трудилися, знаєте, для Боже, Бога Господи. допоможи, Господи, да. щоб цей світ ставав досконалішим, знаєте, щоб люди пізнавали, наверталися, тому що не багато цього беззаконня, багато нечистоти цього, всього злого. Е... І треба людей, людям пояснювати, треба людей приводити до Бога, щоб люди ставали праведнішими. Якщо ми будемо ставати праведнішими, то все суспільство буде нас почищатися і ставати богобоязненим, знаєте, і Бог буде діяти в нашому житті. Аминь. Аминь. То хай Бог всіх благословить. І знаєте, і завдяки Богу ми, наше життя змінилося в сім'ї. Ми, ми рахуємо Бога головним нашим сім'ї. Бог не знаєте, робить свою роботу. Дав нам слава Богу, наша дочка зараз їй 8 вісім років. Єва, то є сім'я 8 років. Вісім років єва. да. І як як її стан стан здоров'я? Як слава Богу, Бог її ізцілив. Вона ходить в другий клас, Слава танцює, Ісус. співає, грає, Слава Ісус. грає на музикальних інструментах, Вау. музикальну школу. Жив ходить. Господь, жив Господь. Слава Богу. І друга доціль, ось скільки років є? Ну, два роки буде три. Миланка звати. Слава. А, а син родиться, як вже, вже є ім'я. Ну, ми на стосовно цього роздумуємо, як назвати. Добре, я став. Помолись, будь ласка, за кожного хто з нами зараз і можливо, кожного з нас і свої потреби, свої, свої шляхи. Не прості шляхи, но, но Господь добрий до нас. Помолись, Щоб Господь і дав зцілення, і дав мир в сім'ях. і щоб Божа благодать була явлена як в нашій житті, так і в наших домах і непосредственно в Україні. Боже великий, Боже милостивий, Боже. Звертаємося до тебе, Батько Небесний. Так, ми твої діти, Господь, так, Ти Ісусе. наш Творець, Господь. Ми так. просимо Твого благословення, просимо Боже, просимо Твого помазання, Боже, доторкнися Боже до кожного серця, Боже. Просимо. кожне серце потребує тебе, Господь. Так так. і зміни, Господь, кожне серце, так. яке потребує, Господи, допоможи, Господь. Допоможи, допоможи. Господь. Яви свою милість, Господь. Так. Благаємо тебе, батько небесне, за тебе. наші сім'ї, Господь, за наші Боже, дома, Господь, за на за нашу Боже, націю, Боже, за нашу Україну, Господь просимо, благослови, благослови Боже, благослови, і сіли, Боже, хто потребує із сілення, Господь, Боже, Твоя молостива рука, Господь. Хай буде на кожній сім'ї, Боже, на кожній родині, Господь. Так, Багато людей потребують цього, Господь. О, і ми просимо, Батько Небесний, прикаснися, Боже, прикраснися, Боже, так, своєю молистивою рукою, Боже, і зціли Боже, ті недуги, які Боже мучать людей, так, Боже, допоможи, Батько Небесний, во ім'я Ісуса так, Христа, Боже. Просимо Господь, полікуй, Боже, кожного так, жителя нашої держави, просимо Боже, тебе, благослови нашу Харківщину, благослови. Боже. Благослови Боже, люблячий, Боже. Дай. Нашим так, людям Иисус. покаяння, Божие, Боже, нашим людям навернення, так. Господь, щоб наші люди Боже. приходили до Тебе, Господь, так, щоб пізнавали тебе, Господь. Прийняли, приймали своє серце Ісуса Христа Боже. Визнавали, поможи, визнавали свої гріхи, Господь, і розуміли, Господь, що ти Бог, який Боже дає Боже свободу, Бог, який поможи. направляє Господь, Бог, який бере за руку Боже поможи. і веде Господь. Дай нашим людям спасіння, Проси, Боже, во бо ім'я Ісус. ім Ісуса Христа Боже. Збережи так, нашу країну, Боже, збережи наших воїнів, захисників, збережи наш, Боже народ Боже. Дай нам Боже це бачення, Боже, духовне. Духовне бачення, Господь, щоб люди мінялися, Боже, воїна Ісуса Христа, Батько Небесний, благослови Боже всі церкви нашого краю, Боже, всі церкви нашої області, нашої України, Боже, благослови Боже, щоб люди служили на благо Тобі, Господь, щоб люди служили, Боже, розвивалося Царство Небесне, Боже, щоб наша нація була християнською нацією, Боже, щоб люди Боже приймали Ісуса Христа, Боже, великий. Славимо Тебе, Боже, визнаємо Твоє святе ім'я Боже, поклоняємося Тобі, Господь, і прославляємо Твоє святе ім'я, Отець, і Дух Святий. Амінь. Дякую, Ярослав, дякую Тобі, Жені, дякую. І друзі, давай разом подимемо наші руки і скажемо славну молитву. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця. та єднання Святого Духа, хай буде з нами. Аминь.